Здравствуйте, уважаемые девы! Рада вас видеть всех на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему «Что случится скоро?». Я напоминаю, что расклад общего характера. Для каждого может он проиграться абсолютно по-своему. Все зависит от вашей жизненной ситуации. Напоминаю вам, чтобы вы подписывались на канал, кто еще не подписался. Ну а также спасибо вам за комментарии, за теплые письма. Благодарю. Давайте смотреть. Я буду использовать сегодня две колоды, основную и дополнительную, чтобы больше информации раскрыть. И сначала выкладываю расклад. Итак, на дороге, что вас ожидает? На пороге, какие события? Стучит, гремит, дверь открывает и на порог ступает. Посмотрим, какие события. Ну что ж, основной расклад готов. Я приступаю к чтению. Давайте посмотрим. Итак, смотрите, вот 2-3 дня у вас будет состояние паузы, то есть ограниченные контакты, желание отдохнуть, взять паузу, передышку. Это карта, знаете, стагнации. Тогда, когда вы не готовы к общению, может быть, у кого-то плохое самочувствие, нужно восстановиться, реабилитироваться, особенно это послеоперационный период. Но это только для малой части вас, кто сейчас смотрит. В основном это, знаете, состояние стагнации связано у кого-то с работой, когда идет все таким, знаете, медленным темпом, нет развития, небольшие доходы, и у вас желание, знаете, залечь на дно, дождаться каких-то лучших таких моментов, которыми бы вы воспользовались. В целом здесь может быть желание медитации, каких-то духовных практик, и может быть даже глубокого размышления, анализ по поводу прошлых событий, настоящего, и может быть планировать будущее вы хотите. Карта может указывать, что вы выпадаете как бы из общего ритма какого-то, из общего потока. Не должны вы переживать по этому поводу. Очень важно прийти в себя и, в общем-то, накопить свою вот эту физическую, эмоциональную энергию, восстановить, чтобы не было у вас оттока. Ну, может быть, да, плохое самочувствие у кого-то. Но в сфере отношений, встреча, например, по выходным, или в силу обстоятельств вы на расстоянии находитесь, например, любимые уехали, да, к родителям, еще по каким-то делам. Какая-то пауза может присутствовать. Даже тот, кто ни с кем не расстается, у вас в отношениях все будет очень спокойно, вот знаете, статично, нету душевности, может быть, вы притерлись, устали или еще какие-то события, где вы просто нуждаетесь в спокойной атмосфере. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано ваше такое состояние в большей степени будет. То есть у большинства из вас, кто сейчас смотрит. С трансформацией, что вы пережили, может быть, потери, кто-то близких потерял. Эта карта, она, конечно, редко означает какие-то печальные, трагические события. В основном это трансформация внутреннего и внешнего свойства. Даже, может быть, у кого-то потеря работы или потеря отношений. Но ясно, что что-то изжило, устарело и не приносит пользы и выгоды для вас, и что-то уходит. Здесь идут серьезные перемены в вашей жизни. Вот этот переменный такой процесс зачастую бывает, сопровождается болезненными переживаниями. Но карта говорит о том, что чем раньше вы примете вот это неизбежное, да, тем быстрее вы получите что-то новое, потому что часто жизнь устраивает таким образом, что-то забирает кого-то или что-то у нас, и потом дает нам кого-то или что-то новое. Или жизнь просто настолько меняется кардинально, что диктовать начинает вам новые правила, а вы к ним не готовы. И в связи с этим вы что-то не можете сразу понять, осознать, принять в свою жизнь и перестроиться. Давайте теперь посмотрим, дверь открывает, что произойдет. Ну, буквально уже свершилось почти, это первая неделя, ближайшая, начиная с сегодняшнего дня, как вы смотрите это видео. И вот старший аркан, страшный суд, только подтверждает то, что я говорю. Однако вот вы, пройдя через сложности, вы мобилизуете свои силы, у вас откроется второе дыхание, вы как бы возродитесь, вот знаете, как птица Феникс. Карта говорит о том, что у вас будет шанс на новую жизнь.
Это, безусловно, у нас кармический аркан, который говорит о воздаянии. Может быть, придется понести ответственность за свои действия, поступки и слова в прошлом. Но в целом вы от кого-то чего-то можете освободиться, понимаете? У кого-то перемена в личной жизни. Вы можете изменить что-то, вернуться в прошлые отношения, например, загладить свои ошибки, восстановить гармонию, обновить ваши отношения и, конечно, простить какие-то обиды. Может быть, кто-то все-таки сможет расстаться по этой карте, либо перевести свои отношения на новый какой-то должный уровень. Ну а в работе здесь вы можете вернуться к старым делам, проектам, может быть, к прошлой работе, или наоборот, на старой работе зарекомендовать себя и перейти на новую какую-то должность. Ясно одно, что эта карта тоже переломного ключевого момента, когда все кардинально меняется, и вам нужно будет приспосабливаться к каким-то новым обстоятельствам и условиям. Вот обе эти карты говорят. Причем, смотрите, вы здесь думаете, не действуете, а здесь уже у вас идет подведение итогов. То есть что-то завершается и открывается новое. И жизнь принимает абсолютно новый какой-то оборот. Тогда, когда открываются абсолютно новые двери для вас. И вы освобождаетесь от того, что на вас давило, угнетало. Да, смотрите, с кем и с чем связано. С тем, что вы выходите из заколдованного круга, в котором вы находились. По роду разных обстоятельств, дел, ситуаций. Были ограничены, были не свободны. Опять-таки, эта тема не здоровья у кого-то, кто-то был болен, и нужно восстанавливаться, силы вы найдете. Потому что основная карта говорит об освобождении, о том, что все будет к лучшему. И вы избавляетесь от каких-то вот этих зависимостей. Ну что ж, давайте посмотрим, что же гремит, то есть совсем близко в течение 2 недель, что произойдет у нас здесь. Пятерочка жезлов – это знак конкуренции и борьбы. Борьба также может быть за здоровье, за восстановление, но в целом часто показывает именно борьбу где-то в коллективе, знаете, вот с коллегами, там, где до 5 человек как минимум может собраться. Это знак того, что вы будете отстаивать свою точку зрения, может быть, свое место под солнцем. Даже у кого-то может быть не просто простая дискуссия, какая-то полемика и ссора, конфликт, а может быть даже и до драки дойдет. То есть вот смотрите, сопротивление сильно будет, достаточно много гнева, агрессии, знаете, состояние бескомпромиссности. Активный такой протест, может быть, вы где-то с кем-то не согласны. Если это все-таки какие-то соревнования, конкурсы, спортивные состязания и прочее, вы хотите быть победителем, то да, здесь все это прекрасно, это нормальная обстановка и так далее. То есть вы соперничаете друг с другом, вы хотите добиться первого места. Если это все-таки работа и финансы, здесь атмосфера взаимного несогласия. То есть работа в атмосфере конфликтов, преодоление множества каких-то препятствий. И ясно одно, что деньги сами по себе не появятся, что нужно трудиться, тратить время на то, чтобы заработать, жить как люди. И вот здесь борьба за сохранение того, что вы имеете. Вот вы свою позицию будете отстаивать. Давайте посмотрим, с кем и с чем это связано. Но если в личных отношениях у вас первенство за лидерство между вами и вашим партнером, партнершей, да, то не перегибайте палку, иначе конфликт может снова повториться. И принц кубков, смотрите, это может касаться, конечно, любимого человека, да. Ну а в целом, если это какие-то соревнования или вы на аттестацию сдаете, повод будет порадоваться, с кем-то объединиться и счастливо разрешить какое-то напряжение, решить свои цели и задачи. Ну что ж, давайте посмотрим теперь, стучит что уже близко и в течение месяца у вас исполнится. Туз мечей. Туз мечей – это тоже хороший знак, но будьте поаккуратнее. В каком плане? Ну, смотрите, у вас появится какое-то решение, вы захотите его выполнить, у вас будет максимальная собранность, сконцентрированность на своей задаче. Ваша задача, во-первых, отсечь все ненужное, каких-то людей, какие-то ситуации, то, что вот вам может мешать при осуществлении, собственно говоря, ваших целей. Но видно, что вы хотите добиться триумфа, какой-то победы, и это будет связано, в принципе, не только с идеей, с каким-то идейным прорывом, с какой-то мыслью. Такое, знаете, будет ситуация, что вы наконец-то проясните какие-то обстоятельства, и это тоже будет вашей победой.
Здесь очень важно не раздражаться, потому что вот это все вас будет сподвигать к подвижности, то есть вы будете как-то бегать, да, по поводу решения ваших дел. И на пути вы можете, конечно, с кем-то поспорить, да, напороться на какую-то конфликтную ситуацию. Поэтому не раздражайтесь, не впадайте в состояние гнева, иначе вы можете, наоборот, себе все только испортить. Здесь вот такое предупреждение. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано вот это решение, да, ваша вот эта концентрация. Вот смотрите, вы можете конфликтовать из какого-то конфликта, и это связано с прошлыми потерями, вот которые мы здесь видели. Вы можете горевать, но вы все-таки сможете сконцентрироваться и уйти вот от всего этого. Вы поймете, где и как вы повели себя неверно, может быть, своенравно, может быть, показали свое упрямство, где-то, может быть, единолично поступили. Так или иначе, вам есть что терять, и вы можете, в принципе, прийти к согласию по тузу, выяснить все за и против, и прийти к постановлению какого-то требования, какого-то решения. Может быть, вы кому-то выставите какие-то условия, может быть, кто-то выставит их вам. То есть вот такая неоднозначная ситуация будет, но то, что вы наберете смелости и храбрости, напора какого-то, это точно. Давайте посмотрим на пороге у вас, что это в течение 2 месяцев, то есть практически скоро. Двойка мечей. Смотрите, туз и 2, то есть у вас по порядку все идет. Будет ситуация, у кого-то может быть метание между 2 партнерами. Может касаться деловых партнеров или в личной вашей сфере. Либо это касается, знаете, 2 вопросов, 2 направлений или 2 работы, что вы хотите совместить. Кстати говоря, внутренне вы будете скрывать ваше напряженное состояние. Сверху у вас будет маска. Это может быть даже нечестность по отношению к кому-то. Будьте осторожны вот с такими качествами. Не проявляйте хитрость и обман по отношению к кому-то. Но если у вас все-таки какая-то дилемма будет, где нужно будет принять решение, наверняка для того, чтобы сделать правильный выбор, вам нужно, во-первых, тактику, какую-то стратегию разработать выхода из сложного положения, где вы на грани, да, вот где вы пытаетесь найти вот это равновесие. А во-вторых, вам нужно будет пойти на компромиссы, чтобы добиться необходимого баланса. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано у вас вот это внутреннее напряжение будет. Карта умеренность. Смотрите, вы хотите умеренности, спокойствия и гармонии. И, в принципе, вы можете его достичь, поскольку старший аркан вам во всем этом благоволит. И чтобы вам избавиться от напряжения, что вам нужно делать? Во-первых, бережно относиться к себе и к своим близким. Идти на компромиссы 100% по обеим этим картам нужно будет вот именно в той ситуации, которая произойдет у вас буквально уже к концу 2 месяца. Проявить больше милосердия, не торопиться ни в коем случае. И, например, если это отношения, то между вами и вашим любимым человеком, да, в любых отношениях нужно, чтобы пришло у вас равенство, доброжелательность и понимание. То есть научиться нужно понимать своего партнера и умерить свои какие-то завышенные требования. Вот это потому, что все может вредить. В целом у вас будет ожидание друг от друга каких-то целей, единых взглядов. Этого вы можете добиться. Вот избавиться нужно вот от этого разбалансированного состояния. Если говорить вообще про работу, про финансы, то здесь вы будете регулировать до такой степени, чтобы жить по потребностям, которые будут соответствовать вашему текущему положению дел. Занимайтесь ведением хозяйства, занимайтесь заработками, тратами, но все должно быть в такой основе, чтобы именно было в балансе, вот как я и говорила. И тогда вы придете к нужному равновесию. И пришло время посмотреть, что у вас на дороге, то есть через 3 месяца ваше будущее. Рыцарь жезлов, знаете, здесь убытие, поездки, решение каких-то ваших дел, у кого-то это романтическое приключение может быть,
либо работа, учеба, общественная деятельность. У кого-то будет желание поменять направление деятельности. Также не впадайте в состояние крайностей, даже если захочется чувство собственного достоинства удержать. Не ссорьтесь ни с кем, там, где не нужно, не активничайте, потому что у вас будет какая-то чрезмерность, очень серьезный стимул действий. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано. Ну и вообще здесь помощь молодого человека вам будет. Вот девятка жезлов говорит о том, чтобы вы оборонялись и ограничили свои контакты. И вместо того, чтобы с кем-то конфликтовать, обязательно накапливали силы и были, наоборот, осторожны. То есть здесь вот такое идет явление. Вам не нужно, знаете, быть в состоянии, что вы готовы вспылить, нахамить и нагрубить. Ну и пришло время посмотреть для вас совет на будущее. Девятка кубков – это чудесная карта, то есть, несмотря на какие-то такие карты здесь, которые выпали, да, вот у нас мечей здесь достаточно много, это знак того, что у вас будет бурный мыслительный процесс. Вы должны находить время для радости. То есть вам нужно настроиться тогда, когда надо на праздник, на торжество. Вот больше общаться именно положительно с окружающими. Это родные и близкие, это и коллектив. Какие-то новости и вести могут прийти. Вы можете заручиться, опираться на поддержку важных людей или близких людей. Так что не бойтесь проявлять свои творческие способности и принимайте участие, наоборот, в каких-то мероприятиях, торжествах. Это будет, конечно же, стоить вам самого дорогого. Вы вдохновитесь и сможете легко справиться со всеми какими-то серьезными моментами. Вот такой получился расклад. Пишите, как он для вас резонирует все-таки. Я желаю всего доброго. До встречи.